случае позолота 3/9 проба. Это высочайшая проба. Вот какой ажур красивый.
скорее всего, и корницы. С этой продукцией сталкивалась на выставке Крокус-Сити. И напоминаю, что фарфор здесь питерские, императорского фарфорового завода. Это уже детская серия, детские подарочные наборы. Погремушки, ложка на первый зубок, ложечка, погремушка, даже пустушка серебряная. Уже микс посеребрения.